Добрый день, меня зовут Ева, и я снова с вами. По многочисленным просьбам сегодня я расскажу вам про нашу новинку – робот-пылесос XR-320, представленный в магазине 24free.com. XR-320 – это улучшенная версия пылесоса XR-210. Новинка сохранила все достоинства и преимущества предыдущей модели, при этом улучшен дизайн, увеличен LCD-дисплей, а размер самого пылесоса уменьшен. Функционал кнопок на корпусе остался прежним. Это ультрафиолетовая лампа, режим интеллектуальной уборки и уборка по спирали. Дизайн пульта также изменился, но назначение кнопок сохранилось. В чем же различие технических характеристик данных моделей, спросим у эксперта из нашего сервисного центра. Здравствуйте, Адам. Привет, Ева. Расскажите нам, пожалуйста, чем данная модель робота-пылесоса лучше предыдущей? Прежде всего я хотел бы отметить, что у 320-х значительно снижен уровень шума на 8 дБ и составляет 52 дБ. На данный момент это самый тихий пылесос из представленных в нашем магазине. Уровень шума ниже даже, чем у знаменитых iRobot. А улучшилось ли качество уборки и за счет чего? Да, улучшилось. В данной модели добавлены оптические датчики движения вдоль стен. А где они расположены? Они расположены на бампере. Они, собственно, и позволяют лучше вычищать в углах и других труднодоступных местах. Это то, что касалось аппаратной части. Но без модернизации не осталась и программная часть, доработанные алгоритмы распознавания препятствий и алгоритмы движения. Это позволяет улучшить качество уборки помещения в целом. Спасибо, Адам, это была очень интересная и полезная информация. Да, обращайтесь. В комплект входит сам пылесос, пульт дистанционного управления, инструкция по применению, база-зарядка, виртуальная стена, сетевой адаптер, дополнительный фильтр, запасная боковая щеточка, щеточка для очистки пылесборника, насадка для влажной уборки пола с дополнительной тряпочкой. Ну а теперь давайте рассмотрим XR-320 в работе. It's on another dimension. Don't need a whole lot of protection, 'cause it gives